Слово для выступления предоставляется обращающейся стороне Ахматову Даниэлю Жеңишбековичу. Прошу вас пройти к трибуне. Спасибо за предоставленное слово. Доброе утро, уважаемый суд, уважаемые стороны. Мое выступление будет состоять из 3 частей. В первой части моего выступления я предоставлю нашу позицию по данному вопросу. Во второй части я контраргументирую позицию Кабинета министров, Министерства юстиции и Министерства внутренних дел. И в третьей части я приду в заключение, к которому мы пришли по данному делу. С чего стоит начать? В первую очередь, я хотел бы указать, почему именно мы ссылаемся на данные статьи Конституции, которые были перечислены в нашем ходатайстве. Первое, на что мы ссылаемся, это часть 1, часть 2 статьи 15. Данной статьей и ее положениями закреплено наличие и существование в Кыргызской республике частной собственности и ее защита закона. То есть это также признано правом человека иметь определенную собственность в своем имуществе. Да? Второе, на что мы ссылаемся, вот на этом хотел обратить очень большое внимание, да, то, что статьей 24 закреплено, что в Кыргызской республике никто не может подвергаться дискриминации, и в Кыргызской республике все равны перед законом. Почему мы приводим именно данную статью? Что такое, в принципе, дискриминация? Это создание неравного положения по любому признаку. Да? В данном случае хотелось бы уточнить, что именно неравное положение создается между владельцами леворульных машин и праворульных машин. Почему же оно создается? Ввиду введенного ограничения владельцы леворульных машин могут заменить кузов, тогда как владельцы праворульных машин не могут этого сделать. Данную дискриминацию можно проводить только в 2 случаях, согласно Конституции. Только если это обусловлено международными обязательствами, либо позитивной дискриминацией. Позитивная дискриминация – это когда одно лицо находится заранее в ущемленном положении, ввиду этого ему даются определенные гарантии, которые позволяют ему выровнять положение между другими субъектами. Но как мы здесь видим, у владельцев леворульных машин нет заранее ущемленного положения, ввиду этого это не может являться позитивной дискриминацией. Кроме этого, второе, международные обязательства. В дальнейшем это также будет сказано, когда я буду комментировать позицию Кабинета министров, но стоило сразу уточнить, что Кабинет министров ссылается на то, что у нас есть международные обязательства по конвенции о дорожном движении от 2006 года, которую мы ратифицировали. Но, уважаемый суд, в данной конвенции нет положений, которые закрепляют правостороннее движение. Обязательно, это раз. Во-вторых, там нету указания про то, что запрещено использовать праворульные машины, это 2. Но, уважаемый суд, даже если это есть там, то есть даже если там закреплено правостороннее движение, даже если там закреплено обязательство по использованию праворульных машин, это никоим образом не относится к запрету именно замены кузова, потому что это разные правовые категории, то есть это относится совсем к разному. Правостороннее движение и праворульные машины из этого никак не вытекает, что нельзя менять кузов на машине и использовать свое конституционное право на распоряжение своим имуществом. Ввиду этого мы считаем, что данное положение является дискриминационным по отношению к владельцам праворульных машин. Кроме этого, почему мы ссылаемся на статью 40 и 41? Статья 40, то есть расширяет, да, что значит именно наличие частной собственности и вводит какие-то положения, согласно которым лицо может владеть, пользоваться и распоряжаться своим имуществом. А статья 41 указывает, что каждый имеет право на экономическую свободу и распоряжение своим имуществом в любых экономических целях, не запрещенных законом. Данные социальные права являются правом человека, да, соответственно, второго поколения. И, соответственно, ими закреплено право владения, пользования и распоряжения, на чем мы ссылаемся. То есть это конституционная гарантия каждому собственнику использовать имущество по его усмотрению, да, который не нарушает ни закона, ни интересов других лиц. Кроме этого, в данную статью нужно рассматривать вместе, статьи нужно рассматривать вместе с положением части 3 статьи 23, которая нас запрещает принятие подзаконных НПА, ограничивающих права и свободы человека и гражданина. Соответственно, статья 40 и 41 дают нам право человека использовать свое имущество, а часть 3 статьи 23 запрещает ограничение таким правом по законным актам. Соответственно, мы считаем, что на основании данных статей пункт 54.1 должен быть признан антиконституционным. Кроме этого, в дополнение к нашей позиции, я хотел бы предоставить некоторые выдержки из решений Конституционной палаты Конституционного суда,
по вопросам собственности, по вопросам распоряжения своим имуществом. Первое, что я хотел бы процитировать, это решение Конституционной палаты от 3 сентября 2020 года номер 04-П. Здесь указано, ну это выдержка, это не все, конечно, решение. Личные права и свободы человека в современном демократическом правовом государстве немыслимы без свободы экономической, основным олицетворением которой является право частной собственности. Право частной собственности выступает естественным, неотчуждаемым правом индивида. Реализация такого права в полном объеме возможна лишь при наличии свободы и собственности, а свобода личности мыслима лишь при наличии частной собственности. Поэтому Конституция Кыргызской Республики признает разнообразие форм собственности и гарантирует каждому право на равную правовую защиту частной, государственной, муниципальной и иных форм собственности. Вышесказанное означает, что в системе ценностей, на которых базируется демократическое государство, право собственности занимает одно из важнейших мест в совокупности прав человека, представляя собой одну из его основ правового статуса. В то же время собственность, являясь многогранной, сложной категорией, имеет всеобъемлющее значение для государства в целом, составляя экономическую основу производства и гражданского оборота. Также здесь указано, учитывая вышеизложенное, необходимую защиту прав собственности как главного элемента экономических, политических, правовых отношений не может подвергаться сомнению. Поэтому право собственности гарантировано основным законом страны, и его защита является обязанностью Кыргызской Республики. В целях неукоснительного выполнения своих обязательств в сфере защиты права собственности государство должно создать эффективную правовую базу, адекватные и действенные механизмы и институты. Кроме этого, решение Конституционной палаты от 19 февраля 2021 года. Конституция Кыргызской Республики признает право собственности как одно из фундаментальных прав человека, то есть, опять же, подтверждая, что это является одним из главных прав человека, в принципе, в демократическом государстве с рыночной экономикой, обладающего особой ценностью обеспечения эффективной защиты, которого должно входить в число приоритетных задач государства. Возможность владеть, пользоваться и приумножать частную собственность является важной движущей силой рыночной экономики, поскольку без частной собственности в современной рыночной экономике невозможно развитие государства. Так, в Конституции Кыргызской Республики гарантирует каждому право на владение, пользование, уважаемый суд, и распоряжение своим имуществом, результатами своей деятельности и право на экономическую свободу. Вышеобозначенные конституционные положения предполагают исключение излишнего государственного протекционизма и провозглашение принципов свободы и рыночной экономики. Только свободное волеизъявление индивидов способно создать оптимальный режим функционирования рыночной экономики. Кроме этого, уважаемый суд, особо хотелось обратить внимание на на эту выдержку из решения Конституционной палаты Верховного суда Кыргызской Республики от 13 января 2021 года. Конституция Кыргызской Республики, признавая разнообразие форм собственности и гарантируя равную правозащиту частной, государственной и муниципальной иных форм собственности, выделяет как одну из конституционно значимых ценностей неприкосновенность собственности, раскрывая далее свою установку. Основной закон предоставляет каждому право на владение, пользование и распоряжение. Иными словами, допустимость, уважаемый суд, извиняюсь, эти фундаментальные начала должны лежать в основе законодательного регулирования всех правоотношений в данной сфере, включая определение оснований, порядка возникновения, изменений, прекращения прав владения, пользование, уважаемый суд, и тут самое главное, распоряжение имуществом, а также определение объема их защиты правомерных ограничений, то есть о чем как раз таки идет речь. Иными словами, допустимость в силу части 2 статьи 2 Конституции, это нынешняя статья 23, часть 3, Конституция Кыргызской Республики, ограничение права собственности ни в коей мере не означает возможности произвольного или же несоразмерного вмешательства в отношения собственности, основываясь лишь интересами публичного характера. Как раз таки вот об этом у нас сейчас идет речь, то, что это вмешательство публичного характера, которое, по нашему мнению, является несоразмерным. Так, теперь хотелось бы перейти, извиняюсь, ко второй части моего выступления касательно представления контраргументов на позицию Кабинета министров. Я выбрал именно позицию Кабинета министров ввиду того, что они являются, во-первых, ответчиком по данному делу, во-вторых, они представили наиболее полную позицию и прокомментировали каждый наш аргумент в своей позиции. Касательно первого, что заявляет Кабинет министров по поводу нашей ссылки на часть 1, часть 2 статьи 15. Представитель Кабинета министров ссылается на тот факт, что в соответствии с частями 5-6 статьи 21 Закона Кыргызской Республики о дорожном движении в Кыргызской Республике на дорогах Кыргызской Республики устанавливается правостороннее движение транспортных средств и запрещается ввоз автомобилей с правосторонним расположением рулевого управления. При этом они указывают также, что согласно статье 3 названного закона, основными принципами обеспечения безопасности дорожного движения является в том числе приоритет жизни. Уважаемый суд,
как уже заранее до этого заявлялось, то есть, что указывает Кабинет министров, они ссылаются на то, что данный запрет был введен вследствие то есть поправок в закон о дорожном движении, в котором указано, что у нас вводится правостороннее движение и запрещается ввоз праворульных автомобилей в целях эксплуатации. Но, уважаемый суд, в чем здесь принципиальная разница, да, правовая? В том, что запрет на ввоз – это еще не… То есть между гражданином и то есть собственностью не возникли правоотношения, да, как вы думаете, вы это понимаете. То есть это не подпадает, да, под конституционные гарантии, да, граждан. Но автомобиль уже ввезенный и который уже принадлежит на правах собственности, уже зарегистрированный за человеком, уже является его собственностью, и, соответственно, на него уже, как на право гражданина, возникает право собственности, соответственно, и все вытекающее, то есть право владения, и использования и распоряжения своим имуществом. Таким образом, это два разных правовых ограничений. Ограничения на уже существующую собственность и ограничения на собственность, которая еще не возникла. Таким образом, одно из другого не может вытекать. То есть запрет на ввоз автомобиля не может вследствие него не может быть принят запрет на замену кузова или ремонт этих автомобилей, которые уже существуют и которые уже предоставлены на право собственности гражданам. Ввиду этого мы считаем, что данный аргумент несостоятельный. Кроме этого, второе, на что указывает Кабинет министров, они указывают, что согласно части 3 статьи 23 следует права и свободы человека-гражданина могут быть ограничены Конституцией, законами в целях защиты национальной безопасности, общественного порядка, жизни и здоровья и так далее. Вводимые ограничения должны быть соразмерны указанным целям. Уважаемый суд, кроме этого, здесь ссылается, что, опять же, статьей 14 Закона Кыргызской Республики о дорожном движении определены основные требования по обеспечению безопасности, и ссылается на то, что мы приняли конвенцию о дорожном движении, которую я упоминал ранее. Уважаемый суд, что бы хотел сказать по данному вопросу? Во-первых, по соразмерности. Как мы знаем, ну, как вы, я думаю, знаете, да, то, что согласно закону о нормативно-правовых актах справка обоснования является частью предлагаемых, да, поправок. Что же было вот в части соразмерности, да, тут хотелось бы вот возразить. Что же было указано в справке обоснования, которая официально опубликована на сайте Кабинета министров при введении запрета на замену кузова? Что было указано? Вот, цитирую дословно. Ранее, в 90-е годы, ввиду сложившейся сложной экономической ситуации в стране, практически не контролировался ввоз автотранспортных средств, приспособленных к левостороннему дорожному движению, которые впоследствии стали причиной возникновения заторов, непредвиденных ситуаций и в итоге стали приводить к грубым нарушениям ПДД, что фактически привело к увеличению аварийности в республике. Кроме этого, автотранспорт с правосторонним расположением рулевого управления стал использоваться в коммерческих целях, в том числе для осуществления перевозок пассажиров за определенную плату, такси и междугородние перевозки. При этом в погоне за прибылью водители осознанно нарушают ПДД, нарушают скоростной режим и так далее. В этой связи у других, уважаемый суд, вот здесь особое внимание хотел говорить, в этой связи у других участников дорожного движения сложилось отрицательное мнение относительно указанной категории автотранспортных средств. В данном случае, то есть Кабинет министров в своей справке обоснования указывает, что по мнению каких-то водителей автотранспортных средств сложилось отрицательное мнение, не приводя ни статистику, ни данные, не приводя мнения экспертов, ни своих, да, там, ни мнения экспертов международных, ни независимых. Таким образом, они обосновывают соразмерность тем в этом данном документе, что у кого-то сложилось отрицательное мнение и впечатление о водителях правосторонних машин. Но опять же, уважаемый суд, они здесь ссылаются на то, что машины попадают в аварии, да, например, не указывая при этом статистику. Но если мы возьмем, то есть, да, возможно, это как бы обоснование подходит под запрет на ввоз правосторонних машин с правосторонним рулевым управлением. Но, уважаемый суд, хотелось обратить внимание, что запрет на замену кузова никак к этому не относится. Он наоборот, когда лицо имеет право поменять кузов, он наоборот обновляет машину, таким образом создает ее более безопасной. Кроме этого, как здесь указывают Кабинет министров в своей справке обоснования, что праворульные машины используют для междугородних перевозок и такси. Соответственно, если мы запрещаем заменять кузов, это не прекратится. Использование этих машин никак не прекратится. Просто они будут более старые и больше будут подвергать жизни граждан, которые используют это такси. Таким образом, Кабинет министров сам себе противоречит. То есть они хотят добиться того, чтобы у нас было на дорогах меньше ДТП и так далее, не приводят статистику в обосновании средств размера, но еще и при этом подменяют понятия. Да?
Кроме этого, уважаемый суд, я хотел бы предоставить статистику, так как Кабинет министров ни в своей позиции, ни в справке обоснования, нигде не указал никакую статистику, ни Министерство внутренних дел. Я бы хотел предоставить статистику, которую я взял из открытых данных. Да? Что же у нас говорится об этом? То есть это было одной из пресс-конференций МВД, да, это взято оттуда. На праворульные машины приходится 22% ДТП со смертельным исходом. При этом говорится, что на самом деле, ну, примерно, да, количество праворульных автомашин составляет 40%. В таком случае, если праворульные машины попадают в 22% аварий со смертельным исходом, то получается они что? Участвуют в них реже, чем машины с левосторонним движением, с леворуким управлением, да, леворульные машины. В таком случае, хотелось бы уточнить, да, опять же, ладно, даже если праворульные машины попадают чаще в аварии, да, даже если сейчас Министерство внутренних дел предоставит другую информацию альтернативную, хотя до этого она не была представлена, то наоборот, введенным запретом мы только увеличиваем это, да, то есть шанс попадания в аварию, увеличение нарушения ПДД и так далее, потому что устаревает подвижной состав автомобиля. Таким образом, мы считаем, что данная мера тоже никоим образом не обоснована и даже чрезмерна, потому что соразмерность никак не была объяснена, да, то есть даже ничего не было предоставлено. Просто на описательная часть справки обоснования, ну, для сведения, составляет всего лишь 1,5 страницы. То есть ограничение конституционного права может быть обосновано 1,5 страницы, да, всего лишь. Но это очень мало, как мы считаем. Кроме этого, что говорит опять о конвенции? То есть, как я уже до этого уточнил, что в конвенции ничего не сказано о том, что запрещено менять именно кузов на праворульных машинах. Соответственно, даже если там указано, что у нас правостороннее движение, даже если указано, что надо использовать праворульные машины, это никак не относится к тому, что мы запрещаем менять кузов на уже везенных машинах и принадлежащих нашим гражданам. Кроме этого, в своей справке обоснования хотелось бы также отметить, что Кабинет министров отмечает, и в позиции Министерства внутренних дел, Кабинета министров тоже это отмечалось, что в 90-е годы у нас сложилась тяжелая ситуация, государство не могло контролировать, и ввиду этого были машины ввезены, зарегистрированы и уже принадлежат нашим гражданам. Что бы хотел сказать по этому вопросу? Таким образом, Кабинет министров признается, что государство в какой-то момент времени не могло контролировать этот ввоз. То есть, уважаемый суд, они признают, что они не могли это контролировать, но теперь из-за того, что они не могли это контролировать, государство полностью не могло выполнить свои функции, теперь граждане не могут заменить на своем имуществе кузов. То есть, почему? То есть, мы должны ввести ограничение конституционного права, потому что государство в какой-то момент времени не могло осуществлять свои функции на достаточном основании. Но, как нам кажется, это тоже несостоятельно. Почему граждане должны отвечать за то, как государство действует, как оно функционирует? Если это проблема государства, как они не смогли решить, да, эти в 90-е годы не смогли ограничить ввоз этих автомобилей. Ввиду этого мы считаем, что это тоже необоснованно. Кроме этого, Кабинет министров предоставил также свою позицию по нашей ссылке на статью 40 и 41. Они указали, что запрет был введен с целью обеспечения безопасности движения. И, как указывалось уже выше, уважаемый суд, это не выдержит никакой критики. Безопасность движения, как, опять же, хотел бы сказать, что мы не обсуждаем именно запрет на ввоз в целях эксплуатации. Мы обсуждаем именно запрет на замену кузова уже на существующих автомобилях, которые ездят по нашим дорогам, которые используются нашими гражданами, и на которые распространяется конституционная гарантия по использованию собственности. Таким образом, уважаемый суд, это наоборот вредит безопасности, как я уже ранее говорил. То есть замена кузова, как мы указываем также в ходатайстве, что замена кузова способствует наоборот улучшению автомобиля, замена его подвижных частей. Таким образом автомобиль может использоваться гораздо лучше, эксплуатироваться и наносить меньше предполагаемого вреда. Кроме этого, что указано было у Кабинета министров по поводу нашей ссылки на часть 1, часть 2 статьи 24. Они указали, что введенное ограничение является специальной мерой, установленной законом и направленной на обеспечение безопасности на дорогах в соответствии с международными обязательствами. Уважаемый суд, как уже ранее говорилось многократно, согласно конвенции никак не указано, что запрещено менять кузов на праворульных машин. Соответственно, мы не можем предполагать за международных нормотворцев, что было там, ну, то есть, помимо этого, да, то есть, если там указано, даже если там указано, опять же, правостороннее движение, запрет на участие праворульных машин, это никак не распространяется на то, что мы запрещаем им менять кузов. Вот, ввиду этого мы считаем, что это также не относится к данному делу, да, то есть это совсем по другому вопросу можно было это как аргумент использовать. Таким образом, по предоставленной позиции можно сказать, что Кабинет министров больше обосновывал запрет на ввоз, но в данном случае мы это не обсуждаем, мы обсуждаем именно запрет на замену кузова и распространение граждан, точнее конституционной гарантии на вот, собственность, да.
Кроме этого, также хотелось бы отметить именно одно положение, что написало Министерство юстиции. Они указали, что вот как раз-таки по дискриминации, они указали, что автомобили не являются физическими лицами, то есть или людьми, вот как-то такая формулировка была. Ввиду этого на них не может распространяться конституционная гарантия на недискриминацию. Уважаемый суд, как мы считаем, это полностью, даже не профессионально, если так можно сказать, оценочное суждение, потому что мы в данном случае обсуждаем не права машин, не права праворульных автомобилей, мы обсуждаем права граждан, и право на распоряжение имуществом является социально-экономическим правом граждан, которое закреплено в Конституции, а не право машин менять себя, да, то есть мы не это обсуждаем. Ввиду этого мы считаем тоже это несостоятельная позиция, так как дискриминация происходит именно к владельцам праворульных автомашин по сравнению с владельцами леворульных автомобилей. Ввиду этого, уважаемый суд, резюмируя все вышесказанное, хотелось бы уточнить, да, вот нашу позицию, да, вот на чем она основывается, какие вот три самых главных вещи, да, которые мы указываем, что, во-первых, введенное ограничение является несоразмерным. Почему мы так считаем? Уважаемый суд, тут бы хотелось привести практику Европейского суда по правам человека, ввиду того, что практика Европейского суда по правам человека неоднократно обсуждалась на заседании Конституционного суда, Конституционной палаты. Мы считаем, что это также релевантно в данном случае. Да? Вот. Они вывели следующие признаки соразмерности. Во-первых, закон не должен посягать на основное содержание права. Что это означает? Что, например, любым введенным запретом не может ограничиться полностью право. Да? Что мы видим в данном случае? Да? То есть право распоряжения полностью ограничено, по сути. Второе. Ограничение вызвано нарушением социальных прав. Но это чуть не точности перевода. Социальные права, это подразумевается также здоровье, то, что у нас считается общественный порядок и так далее. В данном случае, уважаемый суд, хотелось бы сказать, что введенное ограничение, наоборот, препятствует тому, чтобы граждане могли улучшить, например, свой автомобиль, да, и он наносил меньше предполагаемого вреда. Потому что вы сами понимаете, например, кузов неоднократно попадал в аварию, да. После его замены, то есть он не попадал в аварию, он уже там, то есть металл слабее, да, соответственно, когда он попадает в аварию, он, еще хуже, да, будет, он может там так, если так говорить по-простому, в смятку, да, например. Ввиду этого замена кузова это очень важно, да, в данном случае. Но даже если это не очень важно, это все равно конституционная гарантия граждан. Не важно, как это используется, это конституционная гарантия граждан, которая им гарантирована. Ввиду этого мы считаем, что это так. Вот, следующее. Ограничение не парализует реализацию права. То есть, опять же, как мы здесь видим, то есть право распоряжения здесь парализовано, да? То есть гражданин не может менять кузов, соответственно, его машина устаревает, и что с ней делать дальше, да? Соответственно, его просто лишают имущества, но постепенно. Четвертое. Судебная защита. В своей позиции, насколько я помню, Министерство внутренних дел указало, что, оказывается, есть какая-то межведомственная комиссия, при обращении в которую гражданин может получить от государства разрешение на замену кузова. Однако, уважаемый суд, судебная защита никакой не предусмотрена. Ввиду этого мы считаем, что это также не подходит под этот признак соразмерности. И пятое. Ограничение прав и свобод личности должно быть меньше, чем предотвращаемый вред. Уважаемый суд, как мы здесь видим, здесь вред даже не... То есть мы вред здесь не предотвращаем, а увеличиваем. Соответственно, тоже под этот признак не подпадает. Ввиду этого мы считаем, что как минимум по 4 признака соразмерности, которые вывел Европейский суд по правам человека и которые используются в его практике, это не подходит. Ввиду этого мы считаем, что это было несоразмерно. Это первое. Второе. Неправовое ограничение под законным актом. Как было выше сказано, как я уже говорил, что если это не вытекает из международных обязательств, если это не вытекает из закона, соответственно, по закону нормативно-правовой акт не может быть издан, который ограничивает права человека, закрепленные в Конституции. Ввиду этого мы считаем, что это также неправильно и антиконституционно. И третье, это дискриминация неравенства. Опять же, если это не следует из международных обязательств, если это не является специальной мерой по устранению дискриминации, то, опять же, мы считаем, что это является дискриминацией и неравенством перед законом и судом. На этом у меня все. Спасибо за внимание. Спасибо, Даниэль Дженгишбекович, за ваше такое эмоциональное и очень содержательное выступление.